Друзья, вот один из клиентов посмотрел, что я перебираю на Renault Мастер суппорта задние. Вот это Фордовский Форд Транзит 2014 года. Проблема та же самая. Вот этот пальчик покрылся иржой, появились раковины. Вот, вот эта резинка, которая сюда одевается и держит жидкость, чтобы не выбегала отсюда. Но если в Рено Мастере вот этот механизм не составляет труда собрать, там нажал, провернул, как бы подогнул, все четенько, то здесь ситуация другая, третья. Сам механизм сложнее. Короче, будет время Уделю, попробую разобрать. Сейчас уже позднее время. Я приехал с работы. <просили> Попросили посмотреть. Короче, на завтра закажут вот этот механизм. Отдельно прокладочки. И я все как бы соберу у человека. Все будет работать. Но экономить на вот этом механизме, как, допустим, на Рено Мастере, что можно несколько раз вот этот механизм собрать, и он будет работать, то... На форде Не получится Более он такой хлипкий И сложнее механизм Чем в Рено Мастер 3 Вот так вот выглядит суппорт Подписываемся на канал Гараж на Захидному Усим Гарного вечера Тихого неба Мирного. Ставим лайки, подписываемся на канал.